Всем привет, с вами я, Витамин 6 И играем мы на карте Млыновка. Вот. Короче, направляемся мы в наш... В нашу базу, которая досталась от деда. Вот. Нам дед завестил самое нужное вот. Я еще в детстве ездил. Ездил на тракторах, наверное, учил. Очень даже хорошо. Вин вот. меня тоже сильно учил и казалось, что ты это крякнул. Э, то есть я тебе отдам все наследство и будешь за ним уже будешь доглядать ты. Ну, я даже не знаю. Я продал свою, Я продал свою, я продал свой бизнес. Ну, кстати, прикольно пола, можно было бы его выкупить. Если он, конечно, мое. Вот, я свой бизнес продал 6 миллионов на счету. Ух ты лишь, блин, лишь бы, чтобы забрало мне пасту. А я тут даже был на велик падал. А вот мы уже и подъезжаем до нашей базы. Рока стоит. Не моя, понятное дело. Нам а бы сейчас... Лозик бы я кое-что брать. О, где-то у вас стоит. А ч он открыто? Я шесть не понял. А ключи есть? А, ключи не мамой. А ты походу... А, это ж батька был приезжал, И он соши будет собі забрать. Ну, ладно, нехай туди стоить так ну проверяем то типа ну. так МТЗ 80 за покущиком ну, я не знаю это конечно было может было так еще один МТ... а 82 даже а это дети. а тоже 82 я просто не заметил так с культиватором культиватор тысяч примерно наверно 4 метра так. А ты еще. Либо еще. Ладно, продолжу. Так, ты ж. Тестик. Тестик. За.. Кстати, новенько. Да, дед же ж куплял год вот назад. Я забыл. Да. Старенький, а ты знаешь, как? тоже это за 80 Ну проверять будем потом я не знаю может это чином юмзик так крышка открыта а, открыта крышка я не знаю там может уже посолило все так, топливный бак. А, вообще было, стоять, видимо, дик был двое э, двойзем тюки. Селка. Ну, полный. Я еще полный. Я сейчас чуть-чуть гляну. да, помню. И где сказал, что будет здесь комбайн? надо Я же хорошо что еще лету. Не, нам пожалуйка бы пораспать. А, еще домчик. Еще первого сейчас проверю хотя бы чин работает. О. осветление все работает. Значит, где глушишь Ой, подожди. Бензин полный. наверное, ремонтировал. Вот держишь, будешь на ремонт задавал. А что тут на все а, мимо ничего. Ладно. Ну, в принципе, этого достаточно. Олег, тут бы заросли поубирать. Базар осталось. О. Ля, мы решили, оказывается, есть сила яма. Так, ну сила яма в В принципе, хорошо. Пошли, значит, где-то по ну, крайней мере. В коморку. Боя не помню, где Сей. А один, По-моему, хату продал. Ну, продали хату. Не надо еду. Просто. Не вообще я говорю, не надо. спасибо. Так, ну ладно, тогда значит опускаем время. Ох, слышишь, блин. Солнышко засияло. <къех> блин, а я что забыл свет выключить? Блин, баранакусу. Так. Натекло? Натекло, вот, я порезал. Ладно, да. потом спущу уже вечером. Uh, проверял я, короче, по документам, ну, по наследству, проверял uh, участок, это, получается, наша вся база. И получается, одно поле засыпало за цей Ну, я не знаю, может, высох А Может, его и засыпали, я не знаю. Може у нього і були, що, друзі, які допомагали. Я я потом уже є. Потом уже мама пере, у батька перепитаю. Пере... Скрываем. Блях, мох. Конечно ж намокло дуже сильно. Ладно. Сейчас тряпку прочищу. Прочистую. Ну, давай. так тихо работает. Роб... Молодцы, тихо работает мотор. Тогда, -то, значит, поехали на Цою. А, туда на поле, значит. Подивимся, что там у нас вообще растет? их что вообще что-то Сейчас по карте подивимся. А, поворот. Сюда, сюда. А, лево. Право, лево Так все получается у нас Не, едем сюда Ля хуй уже неправильно. пально пойдет пт твою Что вообще за яма? Да, сюда, да Ну, красиво. Помню, я тут на велик поездил. Ля. разруль руль воды из стороны в сторону. Бля. Заедай, походу, цую. Руля подъед... подзаедай. Под ВДшкой надо было да промазывать у сети. А. Ну, сейчас двигаемся mm -hmm. И... mm -hmm. ну, Да, у вас роста. пару все работает? Да, деда ремонтировал. Деда молодец. Значит, иди выворачиваем. Так. Мне честно хотелось бы... А ну, кстати, я сейчас поеду все, Может, там можно будет выкупить какие то пару участков Не, ну, хотя, в принципе, поле огромное. Ну, чтобы, типа, я для травы... Я для травы у нас есть. Пару сил. Пару голосков, да не скосил. И все, и т вся трава? Да, ну. То есть, а да? Трава? Что тут-то трава? Что тут-то трава? Да. Видимо, обожают траву. Нужно, наверное, люблять траву. Ну, значит, видимо буду поражать. Тогда же, значит, не будем ждать тела, Технику там уже под Наверное. Вы... В... в июле, наверное, уже выйду. Ой, в июне выйду. <связывая> <связывая> ну что тут, в принципе, полный бац, в принципе, можно и проехать и дальше. Так. Ну, в принципе, прикольно. Ну да, теки что тут все из травы, конечно, же, состоит. О, шимандир, что маленький есть. есть. Может, всё, дождя набильно. И блин. Куда? Что ты ещ? Эй, блин. Хорошо. Не ходово. Рулевую рейку, походу, зацея, це заржаю. Ну держишь на капитальный ремонт же сработал. Блин. И подвески, походу, хана. Вот здесь, блин. Ой, ю... блин. А. Вот так. Сейчас. Выворот. И домой. Ну, в принципе, салат прикольный. Мои навыка. Прикольное село. Все любят, походу, траву. Я не знаю чего. Блин, опять на той же самой яме подпрыгну Не. получается... Ну, все можно тогда сбирать. На чем, на покосе травы. И там что мне дед рассказывал, что типа о, был у него лесопосадочный цей лес, что типа его был, Но я уже не знаю, то надо уже будет зверь еще раз по документам. Я просто глянул по полям. Ладно, значит, где заезжаем сразу на, я, на, эту... на яму? Бля, походу, соцепились. Стоять. Сейчас будем рулить. Да, будет, конечно же, тут-то хорошо ездить с тракторамом по таких-то по краевыдах. Так, ладно. Грушим. Точно, все шучу. Все. А когда задних нема ничего. Конечно, запачками, но то ладно. Подожди, я кто-то не а я. Че, блин? Спал. А я... Ладно. Нехай тогда стоит. Ну, а на этом все. Подписывайтесь, ставьте лайки. Если хотите. Ну, потом будет продолжение. Как уже настанет лето. Ну, всем пока. Пока.